И всем привет, вы на канале Польза Лайф. Здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И сегодня на 99% у меня это дело получится, хотя вроде бы вы сейчас наблюдаете просто классный смартфон, это Xiaomi 15. В китайской версии когда-то он выйдет в глобалку, вот сейчас вы увидите, что он имеет возможность уходить на ультраширик, потом на основу, потом на телевичок. И вот так вы сможете себя максимум X15 зумить в лифте, но мы это делать не будем. Мы с вами благополучным образом будем тестировать его, как всегда, на основной модуль. К сожалению, на фронталку, как на тех же Samsung, здесь не перейти в 4К 60 FPS, но с другой стороны, вот у нас 24 Ultra, скоро мне придет 25 Ultra, который я предзаказал. Смартфон хороший, есть смысл в нем, и не забываем прожать лайк за труды, больше 100 смартфонов таким же образом. С одним лицом, в одном и том же лифте, по одному и тому же маршруту было мной протестировано, то есть вы можете благополучно, напоминаю вообще, для чего этот контент нужен, прикинуть как, что может снимать обзором одним кадром. И это специальный канал, я считаю, все покупаю практически, что самое интересное, и таким образом гоняю. Вы имеете возможность посмотреть, как работать будет камера против съемки. Все всегда снимается в 4К 60 FPS. Если вы видите данный контент где угодно, но не на YouTube, знаете, вы видите шлак, потому что все остальные социальные сети не имеют возможности сжимать качество видео так, чтобы вы могли примерно оценить, что там. То есть, в принципе, если вы собираетесь пользоваться какими-то другими платформами или выгружать на другие платформы или на телевизоре, можете покупать Poco M6 Pro и снимать в 1080p 60 FPS. Разницы вы не почувствуете только на YouTube, либо только в оригинальных файлах, которые вы будете сами себе же проигрывать. Вот, такая вот модель сжатия, серверов не хватает, но это уже другая история. Если говорить об этом смартфоне, прелести какие. Он идет комплектом с зарядником на 90 Вт. Помимо этого идет чехол, который вы уже видели, серенький, резиновый. В другом цвете, не в белом, по-моему, идет пластмассовый какой-то прозрачный. Но это не важно. Не забудьте, кстати, чтобы помочь каналу, если вы хотите, чтобы подобный контент продолжался и производители имели возможность сравнить свои девайсы по съемке также через мои обзоры. Поставьте лайк, колокольчик и подпишитесь на телегу скидок. Ну и основной канал Польза.нет, разумеется, обзор на этот смартфон уже был. Гонять мы его уже гоняли на Польза стрима 3 часа в играх. Как он себя вел, можете посмотреть кратко, что там было, я вам сейчас расскажу. Из, кстати, неприятного, я могу сказать, что это не суперкомпакт. Я его сравнивал получается, в основном ролике с iPhone 16. И когда мы все будем прекрасно рассуждать, что вот такой вот компактный смартфон, он не совсем компактный, он просто маленький. Относительно Xiaomi 16. Вот ультраширик. Видели, какое переключение? Кстати, Xiaomi 16, точнее не Xiaomi 16, а Xiaomi 15 Pro. Вот он, кстати, зелененький. Так вот, относительно него он маленький, а так в целом Xiaomi 15 я суперкомпактом не назову. Но начнем. Начнем мы с чего? С того, что стоит это дело уже прилично. И если вы планируете купить себе Xiaomi 15, зная, что там все бенды, это круто, агрегации частот здесь нет, разумеется, глобальной. И помимо этого, помимо агрегации частот, здесь небольшая будет у вас проблема с перепрошивкой и отсутствием eSIM. Почему с перепрошивкой? Потому что загрузчик разблокировать можно, но уже за какие-то космические деньги. Может быть, кто-то знает, как дешевле. Напишите, будем знать все. Так, это ультраширик, кстати. С ультраширика не перешел, но зато вы увидели, как на ультраширик он чуть-чуть поработал. И если ты покупаешь китайца, значит, ты либо будешь пользоваться на английском языке, либо будешь переводить с Edit, не все. Насчет рекламы, в номерных моделях ее практически нет. Сразу, вот что помню. И поступательно, все-таки. Экран прямой, комплект шикарный. Зарядка рандомная, то есть у меня он заряжался и за 40 с лишним минут, и за 58. Кстати, в 15 Pro такая же беда. Я не понимаю, даже когда ты буст включаешь с оригинальной зарядкой на 90 Вт, все время получается какой-то неясный рандом. Может быть, кто-то знает, в чем причина, но аппараты не первый месяц уже в использовании.
поэтому довольно странно. Wi-Fi супер быстрый, процессор Snapdragon 8 Gen 8 Elite, Qualcomm'овский, двухдиапазонный GPS, и тач работал очень даже неплохо. Но никаких там супер фишек, как у айкушек, допустим, с обходной зарядкой или триггеров каких-нибудь, здесь нет. Это просто вот такой вот классный, достаточно флагман. Насчет допиленных камер, ну здесь ничего такого нет. Сказать, на фронталке нет автофокуса. Во всяком случае, я его не нашел, можете меня поправить, может быть, вы нашли. Классно, что есть беспроводная зарядка, но этим не удивишь. Классно, что фотографии стали чуть-чуть другими, они менее контрастные. И я бы сказал, что фотографирует смартфон уже по-другому, может быть лучше. Хотя это не заслуга железа, это вот они в алгоритмах почему-то подтянули именно в новых линейках, чтобы это дело отрабатывало поприятнее. Опять же, как говорится, на вкус и цвет все фломастеры разные. Посмотрите исходники, вы сделаете для себя выводы и все. Как-то рандомно сегодня получается. В общем, давайте структурно. Смартфон маленький относительно своих собратьев. Ну, больше, чем iPhone 16, довольно прилично. Примерно такой же, как Vivo X200 Pro Mini, который тоже не мини-смартфон, не iPhone 13 mini, но меньше, точнее больше значительно, чем iPhone 16, который тоже просто маленький, но минькой не является. Ждем, когда Яблоки Lite выгрузит версию, чтобы, или SE 4, чтобы было с чем сравнивать. Если говорить про возможности, беспроводная, реверсивная, проводная зарядка до 90 Вт, в комплекте все есть. Если говорить про ПО, Android 15 из коробки, HyperOS второй версии, можете любые обзоры смотреть и примерно прикидывать, что там и как. Направленный микрофон, дизайн не поменялся, чуть-чуть он пузатенький. Если говорить про перегрев, у меня его не было, кстати. То есть смартфон рандомно чуть-чуть вел себя в PUBG. Когда мы тестировали его в PUBG New State, он съел 20%, чуть-чуть сбросил яркость до 8 сотен люксов. Вряд ли вы на этой яркости вообще будете играть, скорее всего, будете ставить ее ниже. Если говорить про Genshin Impact, он сбросил яркость до 4 сотен люксов через 20 минут, но когда я рассказываю про игры, у меня в голове довольно простая уже композиция. На компактах в игры особо не играют. То есть я когда играл в шутер, поймал себя на мысли, что какой-нибудь там Poco X7 Pro, который стоит 26 тысяч рублей, он намного удобней хотя бы просто из-за размеров. Не говоря уже о том, что тач лучше отрабатывал. Так, смотрим. Вот против солнца как можно снимать. Ультраширик, X2, 2.6, X5. Кстати, максимальный зум давайте покажу вам. X15. И вот сюда, не против солнца, X15. Вот так будет выглядеть. Так вот, для игр средство такое себе. По поводу съемки, самое главное в съемке вы видите сейчас. Что со стабилизацией и все остальное. Победили они тему с переключениями между модулей бесшовными? Нет. Но в 4К 60 FPS главное переключение есть. Остальное, как говорится, мелочи жизни. Когда я часто очень вспоминаю и говорю, что китайскую версию за такие деньги не стоит брать, потому что я отталкиваюсь все-таки от своих простых мыслей. То есть, смотрите, он стоит примерно так же, как Samsung S24, или сейчас будет Samsung S25 с русским языком, может разница будет десятка. Где-то кто-то будет выигрывать, но и то, и друг, та вещь будет глобалкой. И, возможно, там еще будет eSIM. Здесь eSIM-то не появится. И когда вы смотрите на подобный смартфон, я там свой продам. Но надеяться на то, что они там дропнут ценник на китайскую версию, не стоит, потому что, как мягко сказать, она получилась очень удачной. И 14-я линейка была удачной, и эта линейка удачная, и по PC-марку у него автономность хорошая, и зарядка быстрая, и защита от влаги IP68, я его топил, у меня Xiaomi не тонули. Это так, тоже так интересно, сразу по поводу двух вещей, такие антихайпы или хайпы в интернете.
очень часто скидывают статистику продаж в Китае. Но если вы живете в Китае, можете написать мне, вам это интересно или нет. Притом русские блогеры. А в России почему-то их не интересует, что продается. А там как раз в топах Redmi, Xiaomi, Tecno, Яблоки и Samsung. Никаких каких-то штук без Google сервисов нет. Это первая такая вещь, через которую идет определенного рода разводняк. А второе, по поводу информационного поля. Не забывайте, что если вы приобретаете себе китайский смарт, вам его будет очень сложно продать кому-то. То есть вам нужен будет такой же энтузиаст, а такой же энтузиаст будет хотеть ценник значительно ниже. И, ну и все. Хотя второй пункт, если честно, сейчас забыл, что хотел. Я просто сразу вспомнил почему-то стату. И нет, Xiaomi популярны. Если вы сейчас это смотрите, знаете, вы не одни. Вы можете посмотреть, у меня ролик набрал, хотя уже там, не знаю, 2 месяца прошло с момента старта продаж Xiaomi 15, 25 тысяч просмотров меньше, чем за 24 часа. Для канала это что-то с чем-то, это нереально. И за эти деньги просто я хочу сказать, что вы можете приобрести себе либо S25 Samsung, чуть-чуть дороже, либо какой-нибудь OnePlus 13 в минималках, в глобалке. И это будут тоже крутые устройства. То есть, сколько будет стоить Global Xiaomi 15, мне кажется, примерно так же. Курс, учитывая, что вряд ли он будет уже ниже там 80, я думаю, что мало оптимистов в этом смысле есть, потому что это никому не надо, кроме нам с вами. Нам с вами это надо, а всем остальным, кто влияет на курс, не надо, чтобы бакс был ниже 80 рублей. Ну, можете написать, может, кому-то и надо будет. Когда надо было бы 55, тогда он был 55, 2,5 года назад. Сейчас все уже не надо. Теперь он уже в 2 раза дороже. И поэтому в рублевом эквиваленте это дело будет ближе к премиуму, а с этим премиумом рядом и Samsung, и Яблоки, и все остальное. Так что ждем глобалку, оцениваем, чем этот смартфон отличается от остальных собратьев. Он удобный, классно лежит в руке, супер, что прямой экран, никаких там полуводопадов, там скосов, как опять же у этого смартфона у него нету, как у Xiaomi 15 Pro. И я, видите, номерную линейку у Xiaomi 15, у iPhone 16. И когда сравнивал с 16, я путаюсь. Снимает он классно. Телевик у него не супер. Опять же, мое субъективное мнение. Фронталка у него не супер. Мое субъективное мнение. Автономность хорошая. Ценник космос. Ну вот прям конь. Даже в долларах он конь. Никаких каких-то супер скидок, как на Паласы, на него не было. Как на Поко на него не было, а они могли бы сделать, и тогда бы в них еще больше народа влюбилось. Если вы сидите на номерной линейке Xiaomi на, допустим, 13-м, даже с 13-го я бы на 15-й не уходил. Несмотря на хорошую автономность, классный экран там суперский, не там, а он суперский. Но качественных отличий даже по съемке вы особо сильно по мне не увидите. Если я не прав, напишите. Все еще им помогает лейка для калибровки. Я так понимаю, еще и стеклами, но это все не важно, потому что это все маркетинг. Но какой-то киллер фичи, основной посыл, киллер фичи у Xiaomi 15 линейки в номерной я не нашел. Может быть, вы ее нашли, повторяюсь, у айкушек. Это обходная зарядка. У Samsung это там какой-то ИИ, который они 5000 раз повторяют. Здесь тоже есть ИИ, но это в китайской версии такое себе. Да и у Samsung тоже не особо фонтанно, но все равно. У Яблок это видеосъемка и переключение между модулями. Что у Xiaomi? У Xiaomi любовь покупателей, потому что Xiaomi это Redmi, Xiaomi это Poco, но это совсем другие ценовые категории, за что мы их и любим. После Realme с их номерными линейками, которые стоят намного дороже, чем те же Poco, но зато дают телевики. Так что девайсу от меня однозначное да. Пример, как работает его микрофон и камера, вы увидели. Надеюсь, что вы поддержите данный контент комментарием и лайком. И сможем благополучным образом тогда продолжать этот банкет. Следующее будет, скорее всего, линейка как раз Redmi-ков, глобалок на подобных же обзорах. Спасибо за просмотр. Девайсу, повторяюсь, да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.